чтобы быть счастливой, чтобы купить там червоном тарепка, альбо чтобы пенькно выглядать и тебе в концу кохали, целовали, чтобы нас себе там губы варги, там деньгши бюст или там еще что то что там и так далее. Вот вам кеды, что программ вложили в головы. Майнстен программ вы отдаете энергии. Астрацейный, творчевый, альбо сексуальный, альбо репродукционный, альбо энергии продолжения рода. Так, ми її окрешка в залежності від того, як використовуємо в житті, на які цілі, на які завдання. І так як, смутно є то, що більшість людей знає ту енергію тільки видно, як сексуальну. Хочеш, якщо ви навчаєтесь її субъективно, ви її можете віднулять своє часто, одну вещь своей системы, ауры, ментальные, духовые, чуть-чуть эмоциональные, эфирные, ну и иные чала. И на первом месте, там вот где силы, которые были страционы, потому мы их трачили, есть несколько наиважнейших таких моментчиков, которые нужно опановать, которые нужно направить. Мало того, чтобы направить власть на жизнь, отзыскаете свои силы, мощь, потенга. Вы можете деньги этой информации радикально изменить свое жизнь. У вас у кобет еще раз напоминаю, на доле тен канал тыльный идет вниз, и эта энергия вылетает, как метла. С переднего канала энергия идет на концу, языка, и для того, одразу видать кобета, которая была добржена насыщена, которая мяла там спора энергии, она зазвичай одразу гаду гаду, ей хочется еще погадать, то есть она выдает там энергию. Ваше задание не страчить энергию, ваше задание набирать, громадить энергию, а чтобы ее набирать и громадить, ей нужно чтобы залончить в один такой спуйный перчень, чтобы она начинала шьют ваше гачало крен жить Бо венкшиш люди не насыцаемся. Они набирали, набирали в одном месте и отдали, набирали, набирали и отдали. А до головы, до сердца ничего не доходит. А когда вы начинаете кренжить орбиты, вы начинаете жить в пелне, в щели, в энергии. И то есть великая, великая, радикальная смена целого вашего жития. Деньки тему появляется третья энергия, которая нас защищает. И у нас появляется прирост энергии. то есть Одно из жрюдов для защеления нас энергии. Тен процесс есть не добрый до направления наших сил, до упонования этих сил и также для замыкания этих пшечекающих джви. Отдыхайте мощно, интенсивнее. Вы не можете зауважить, зау, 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 что я на правде хочу, бо вам нужно на так. На окна треба заслоны завше вешать, бо соседи подглядывают. Следует... На улицу треба выходить завше нас убрать, че, бо там то не так. Ездить там так, ходить так, куповать только то, сидеть так. И тысячу с программа. А где вы? Где то, что вы на правде хотите? Вот раз, припомните себе, когда вы взломали себе сердце, вам кто ж сердце взломал, кто ж здрадил, ошукал, вы были заведены, вы кожестаны, не коханы, плакали, черпели, переживали какие то такие трудные моментики жичевы. Я намежем теперь раз сбирать свою жичевую энергию, которую когда-то тратила, змарновала, отдала, когда ну и так далее. Кеды мы не примуем это учуть вальчими с ними, не примуем какую-то ситуацию, у нас появляется эмоции, появляется прогнение, и мы том самом энергии начинаем тратить, отдавать на реализацию тех прогнений. А то есть все байки о тех золотых рыбках, джинах, и как вот читаете все людовые байки, там вы увидите, что ничего доброго никогда не выходит. Всегда все выходит на жале, кеды мы прогнемы. Так выглядит среднестатистичный человек. Он имеет споры, этих негативных повензаний. И для чего он есть сам? Вы не можете, вам не Бог, не, не вы сами не будете встань заложить новых реляций, физичнее, чтобы у вас появился новый человек. Для чего? Чтобы был новый человек, вам же нужно защищать. Вы же, как в батарее, мужчины, от плюса минуса пронд пронт там и там. А у вас нет пронда Вы там отдаете, там отдаете, там, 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 там. Вот для чего вы сейчас самотные. дых, выдох. Набираете энергию на сердце. Ошветляете там. Ошветляете все. Ошветляете все. Остатний глубокий вдох выпхнули в шиски, сердца, сердце, заведение, там були и так далее, застажалые эмоции, в шиски энергии. Часто мы щеби навзаем программуемы. <говорит> залож чапка, залож чапка, замарзнешь. <говорит> Возьми то, иначе там умжешь без тегу. И мы вот такие разного рода мысли накладываем на себя, ограничения и позитивные, и негативные, и добрые, и злые и так далее. И когда вы делаете очищение, то же от вас могут отходить те энергии. И целая жизнь, что есть положено, все энергии, которые были в человеке, энергии, на которых бы он мог бы что-то сбудовать, заработать, сделать, стать тем, тем, огарнуть, уздоровить и так далее. Все те энергии великим нуртом, великим таким Жеком шли тільки вилочно на цей канал. І кожного человека, кожен взор, каждый рук человек робить тільки для того, щоб Я жале емоції. Якщо візою прижимаю такі ситуації, ми позволяем собі ображать, кушать. zazdrościć, emocjonować, walczyć, bicie, ch... klaskać drzwiami, no i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, przestajemy oddawać od siebie miłość, przestajemy oddawać od siebie uwagę, przestajemy oddawać od siebie uczucie, zrozumienie i tak dalej. To w rzeczywistości i do nas też nic nie przychodzi. Зробили так один раз, зробили два раза, зробили сто раз, и за каждым разом того, что вы потребуете, приходит все раз мне, мне, и в конце в, общем, в общем, этот тен струмень милости, струмень здоровья, струмень силы обрывает все. <laughs> Значит, вы, кобеты, свою милость, свою энергию в себе и не хотели ей делить, не хотели ей отдавать. С каких то поводов менш не дал вам пенёнжки на сапоги, не вынес шмечи, не погласкал, не поведел доброго слова и так далее, и так далее. Из 100 женщин, которые родзон и вчеляем дети на земле, 97 женщин, такая статистика, барзу пшикра есть. Они а так дети садзон себе на карк. Ну, в разном стопне, альбо моцно садзон, и ставят, там мамущина, цуруня, мамущин сын альбо слабо садзон. Но так чищак венкшишь родится в делают. Мы с вами все пшицы Мы все с вами ленюхи, мы же чечели. Мы все деградуем и присыпаем. И для того, та энергия, тот самый жар, так, тот самый конь горбусик начинает съедать наши омладзонцы, яблушки. Что то есть стрефа эрогенная. В действительности, на правда стрефа эрогенна, то есть место, которое на поверхности нашего тела есть от И она готова приемчить, например, для вас мужскую энергию. И где у вас есть замкненто, там мужчина, мч, альбо менш вам целует, дотыкает, там энергии не входит, и вы той приемности не чуете. А там, где отварты у вас каналы, там, где есть пшестрень отварта, он дотыкает, и вы там чуете побудзение. А для чего? Вот там входит та энергия. Чтобы помните себе, кеды вы, в ситуациях, которые у вас уже отбыли, еще, начиная от татуши с и кончая с вашим остальным партнером, когда вы в этих реляциях с ним переживали какие-то трудные моментики, то, что он делал невластивого с вашего пункта видения, там, не так сделал, не то поведел, не так, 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 не важно, что. Но ситуацию припоминаете конкретно. И вот в том конкретном ситуации будем это распрацовывать, на учутово-эмоциональном и духовом, а все учутие кренжон четыре фазы глут, насыщение, пересыщение, отручение. Вы можете уже сами в своем жичу стать прикладами для себя, и для своих знакомых, и для своего оточения. Спробуйте. Зачинайте, независимо от того, как он поступил, не выражать претензии, не вальчить с ним, а... розуміваче, вибачати, кохати, акцептоувати. Е, де ж спритно обходити ці ситуації, вміючи їх по-доброму розв'язувати, милосчим, з розумінням, з терплячістю, в теми цехам, теми якостями, які є рдзенем кобети, які і на на пожіміх турх вистоїще сильнейші. В житю мусить бути гармонія. вас в жизни не мучи быть нескончённо щенща цуденна. Бо если бы не цуденна, нескончённо щенща, чтобы рекомпенсовать, натура вам даст нескончённо цуденна и тоже. тэш. Целого сердца, грутулюю всем девчонкам, что вы идете до пшоду и не падчанс на то, что только два месяца, а уже такие и доброго знаки. А что будет дальше? Jak będziecie świecić, będziecie praktykować to za parę miesięcy, za parę roku, za rok, zobaczycie bardzo, bardzo mocne zmiany. Będziecie k temu gotowi. Nie przestawajcie to robić. Pamiętajcie, ilość przychodzi w jakość. To jest prawo natury. Kiedy wy z jakimś człowiekiem, wchodzą w takie toksyczne relacje, przez długie lata, łamali jakieś prawa natury, przez to oddawali energię, то направление отыскания этой эмоции, оно не действует за один ритуал. Вам подшепно бенди. Який час повтужать эти практики, эти ж чтобы отзыскать свои силы. Додавайте то вшиско до своего жича, измяны по воле, по воле зачнущие. Вшиско мы развиваем еще, никто не есть идеально. Также пока есть хоробы, как делаете это свечение, ваше тело, часть этих энергий будет сразу забирать на золотвение этих хороб, на сплотение этих долгов, на золотвение каких наших там процессов. Но если мы направим себе, замыкаем все джуры, дюры, направим здоровье, то целая та энергия, тех мотилев и тех оргазмов, а далее вы то все начнете свечить и час сексу, увага, секс как секс, всегда все слушают. Вот на камере я это раз вижу. Все. А, что там, секс? Прошу я жартую. Я еще раз. Где большинство людей переживают оргазм? Вот тут, тут и в голове. Ну, тут как бы два пунктика. У фацетов они вменяются, у женщин они всегда так. Два same. пунктика. А вы зачните, подчас секса юж кренжить том энергии. И та сила оргазма, далее вы научите еще не только репродуктивно оргазм переживать, но и энергетичный, те вибрации, зачнут расходить по целому чалу. Ваше целое чало зачнет переживать оргазм. Вот вам новая мотивация, чтобы делать то же Хочешь бы такая эгодистичная. но для чего не? Часами и эго тоже можно смотивировать до развития духового. Ну и дальше это все. Wszystko... Пойди на более высокий пожем, где уже Кожаща доедет на тыльные планы А на первом месте выйдет Милость И целого сердца Желаю вам всем Поведения, успеха